Copy control, I'm on it. Мистер Коллиман – старший детектив у нас в отделе. Я привязан к нему как его помощник до получения своей должности. На самом деле, я и не понимаю его. Он настолько халатно бывает относится к своей работе, что мне становится тошно. А иногда его угрюмость просто разъедает меня изнутри.